Добрый день. Всем привет из солнечной Норвегии. Сегодня я делюсь с вами длинным видео, но прошу не пугаться. Оно получилось очень полезным и содержательным. Поэтому я советую посмотреть хотя бы первые 10, а еще лучше 15 минут этого ролика. Я уверен, что вы по итогу посмотрите его полностью, но специально решил его не резать на части. Дело в том, что я недавно запустил уже 10-й поток обучения курсу «Грамматика Таро». Он посвящен практике применения карт Таро. И кое-что полезное из этого курса я хочу представить вашему вниманию в открытый бесплатный доступ. А именно, первая лекция мало того, что знакомит вас с его содержанием, но и в концентрированной, такой сгущенной форме отвечает на несколько важных вопросов, которые обычно бывают интересны и любителям, и знатокам Таро. Что это за вопросы, спросите вы? Ну, например, откуда Таро взялись? Кто их придумал? В чем их смысл? Какими бывают карты Таро? По какой системе проще понять арканы? И зачем их делить на старшие и младшие? И в самом ли деле карты Таро помогают понять смысл жизни? Ну и, конечно, коротко и емко я отвечаю на массу самых частых практических вопросов по работе с картами Таро. Какую колоду выбрать, зачем нужны скатерти и свечи, как войти в рабочее состояние таролога, сколько брать за работу, какие использовать расклады, каких тем стоит в работе избегать, а с кем работать вообще нельзя. Все это мы проясняем в этом видео. Именно поэтому оно такое продолжительное. Посмотрите столько, сколько вам будет интересно, и дайте мне знать, действительно ли это видео получилось таким сильным, как об этом говорят студенты 10-го потока обучения. Приятного вам просмотра. Добрый вечер еще раз всем. Да. Начнем с вами первую лекцию нашего замечательного курса, который называется «Грамматика Таро». Собственно, давайте я вас познакомлю с строением курса и с тем, как все это дело будет у нас с вами проходить. Да. Проходить оно у нас с вами будет примерно вот в таком вот образе. Да. Вы будете видеть экран со всякими интересными картинками, и я буду рассказывать всякое интересное. Очень надеюсь, что это поможет вам по-новому взглянуть на карты Таро, либо обогатить свой опыт общения с ними, если у вас уже есть этот опыт, новыми и неожиданными красками. Абсолютно неважно, есть у вас опыт или нет, я стараюсь подавать информацию так, чтобы она была хорошо, скажем так, воспринята всеми уровнями понимания. Да? То есть, возможно, вам будет казаться, что информация порой бессвязная, она будет крайне логичная всегда, но порой вам будет казаться, что как-то я хожу все вокруг да около и никак не могу толком пояснить, в чем же дело. Ничего страшного в этом нет. Дело в том, что это определенный способ передачи информации, который у меня является органичным, да, то есть естественным, но именно он помогает моим лекциям быть такими, скажем так, полезными. Давайте посмотрим, что, собственно, мы сегодня с вами узнаем. Во-первых, сегодня мы познакомимся с вами с курсом. Коротенько вспомним историю Таро. Долго рассусоливать не будем от того, что все это есть в лекциях на YouTube. Поговорим чуть-чуть о видах колод Таро, в основном для начинающих. Пару слов скажем, что просто, чтобы вам было проще выбрать себе колоду для обучения, для работы. И я поясню, почему именно Waite. Да? Почему именно колода Уэйта является базовой. Расскажу чуть-чуть о системе Таро как об инструкции к пониманию жизни, что это не просто гадательная система, это система мировоззренческая, может быть, не настолько глубоко философская, как некоторые религии, но, тем не менее, вполне претендующая на это высокое звание. Поговорим о старших арканах, как, собственно, об устройстве мира, и о младших, как о жизни в социуме. Ну и коснемся принципов работы с Таро. Также я отвечу на ваши вопросы. Вопросы, как я уже сказал, можно задавать в чатик, можно поднимать руку, спрашивать голосом, так вроде бы проще, да. Вот, единственное, только я вот включу себе, собственно, этот чатик, чтобы его видеть отдельно. Вот, вижу, окей. И видеть, что и как у вас тут участники тоже есть. У нас 15 участников, группа небольшая.
но еще в записи будут смотреть порядка 30 человек, либо что-то в этом роде. Вот. По крайней мере, сейчас так. К середине курса, может быть, еще народу добавится, человек 10-20, обычно приходит еще. Собственно, сам курс, чем он хорош? Во-первых, как я уже сказал, это базовый курс, он одинаково хорошо подходит как начинающим, чтобы сразу задать правильное направление в изучении Таро, так и опытным тарологам, которые увидят систему. А система – это то, что помогает систематизировать, сюрприз, наши знания о Таро и помогает объяснять, почему мы с помощью карт Таро можем видеть будущее. Да? А мы действительно можем его в определенном роде видеть. Курс строится курс строится из 25 лекций. Сегодня у нас первая, 26 августа будет у нас с вами итоговая лекция, на которой я буду отвечать на ваши вопросы по всему курсу. Напомню, что вопросы можно задавать в течение каждой лекции. Собственно, чем хорош курс? Во-первых, это практический курс. Практически он не в том плане, что мы с вами будем как-то практиковаться. Я приверженец того, что практиковаться второе нужно, собственно, на работе с живыми людьми, да, то есть вы берете там за пуговицу какую-нибудь вашу знакомую, либо там свата, брата, кому угодно. Вот можно тренироваться на кошках, но это сложные клиенты, мало что могут внятно пояснить. Поэтому работать будете самостоятельно. Практика курса состоит в том, что я вам поясняю на примере практически 70 раскладов, как работается с картами Таро. И в течение этих объяснений вы будете улавливать эту систему потихонечку, постепенно, изнутри она будет к вам приходить. Кроме теории, теория будет составлять примерно 40% каждой лекции. Она необходима просто для того, чтобы структурировать все то, о чем вы могли видеть у меня, все то, что вы могли видеть у меня на YouTube. Более того, YouTube всегда в доступе. Всегда там есть лекции, которые можно смотреть и пересматривать. И, в принципе, все это помогает все больше и больше набирать себе ощущения по Таро. Плейлисты на YouTube, в первую очередь, самые полезные – это старшие арканы, он так и называется, старшие арканы. Интенсив-курс для начала можно, да, он так в общем и целом дает вам какое-то понятие о том, как работает эта система Таро. Ну, старшие и младшие арканы, само собой. Смысл жизни по картам Таро немножко глубже заходит в символику и в понимание того, как эти самые карты могут вам найти верный путь жизни. Могут помочь вам найти. Какие книги стоит читать, все равно будут это спрашивать, поэтому я вам заранее скажу. Читайте не столько о картах Таро, сколько о символике и о понимании мира. Это поможет вам понять карты самостоятельно, без всяких книг. Что рекомендуется к прочтению для символического понятия символов? Да, это, во-первых, классика Владимира Попа «Морфология волшебной сказки». Исторические корни волшебной сказки. Скучная, но крайне полезная книжка. Ну, как скучная? Написана скучным языком. Это скорее, не столько научный труд, сколько научно-популярный. Ему уже больше 100 лет, так что около 100 лет. Так что, в принципе, язык там такой чуть-чуть не совсем современный. Ближе у нас Джозеф Кэмпбелл «Тысячеликий герой». Книга обязательная к прочтению для того, чтобы понимать, что такое путь героя, о котором говорит у нас с вами Хайо Бансхоф, один из самых известных современных уже тарологов, немецкий таролог. Книга, которую вам обязательно стоит прочитать. Это, наверное, самая важная книга у Хайо Бансхофа и самая важная книга из современной тарологии. Таро и путешествие героя. Обязательно прочтите эту книгу. Высший пилотаж – это Карл Густав Юнг. Начать можно с воспоминаний, сновидений и размышлений. Тогда вы поймете, кто такой Карл Густав Юнг и почему вам нужно обращать внимание на определение архетип, на путь героя. Собственно, путь героя, тот самый тысячеликий герой и то самое путешествие героя, о котором писали и Джозеф Кэмпбелл, и Хайо Бансхоф, вся эта идея взята у Карла Густава Юнга с его большим
мифом. Этот большой миф является важной составляющей частью всех голливудских фильмов, всех более или менее серьезных произведений за последние лет, наверное, 70. Это ключевая сюжетная линия, которую нам надо знать, чтобы понимать, как современные люди видят мир. Это, можно сказать, религия современного понимания мира и основы современной психологии. Кому ближе эзотерика, скажем так, окунуться глубже в неизведанное, вместо того, чтобы читать, скажем так, русскоязычную версию Кастанеды, есть такой товарищ Вадим Зеланд, товарищ в темных очках, который рассказывает про трансерфинг реальности. Это русскоязычная адаптация Карлоса Кастанеды, вот, учение Дона Хуана. Это гораздо красивше, чем трансерфинг от Зеланда. Рекомендую. Ну и для любителей мифологии все вышеперечисленное основывается на античной мифологии. Вся европейская культура основывается на античной мифологии, которая состоит из древнегреческих, потом древнеримских мифов, ну и щедро приправлена еще мифами германскими. Так что лучше читать первоисточники. Кун – это достаточно легкое чтение. По астрологии, если будут вопросы, читайте лекции по введению в астрологию Авесолома Подводного. Ничего глубже я в русскоязычном интернете не встречал. Это крайне толковый был, крайне талантливый был астролог. Он, к сожалению, уже наш, скажем так, грубо материальный мир покинул, но наследие его живо. У него есть сайт, вернее, у его наследников, подводный.ру, там есть лекции по введению в астрологию. Да? То есть вы видите, это где-то в библиотеке, по-моему, что-то такое. Да, библиотека и лекции по введению в астрологию. Там база, основы, знаки зодиака, планеты, дома. Вот это то, что нужно знать, если вам интересна астрология. Астрология вам будет интересна по итогу курса. Вы обязательно заинтересуетесь просто потому, что вы увидите, что она дает глубокое понимание карт Таро. Как мы будем работать? Сначала идет теория, потом я вам рассказываю, привожу пример лекций. Ой, не лекций, пример раскладов. Каждая лекция будет там от 2 до 4-5 раскладов. Расклады абсолютно реальные, живые. То есть я записывал по мотивам своих консультаций какие-то истории. Само собой, я спрашивал разрешение. Само собой, все имена, фамилии, ну, фамилии там нет, имена, знаки зодиака соответствуют, но имена изменены. Возраст примерный. Я буду подробно пояснять каждую карту в каждом раскладе, очень подробно буду рассказывать ситуацию, чтобы вы видели, как ситуация соотносится с раскладом, чтобы было понятно, почему так работаем. Зачем это нужно? Есть такой метод теневого наставничества. Это очень звучит сейчас как-то так инфо-цыгански, да? Сейчас все предлагают себя в наставники, да? Но на самом деле есть такой метод обучения теневого наставничества. Что это значит? Это значит, что мастер работает, демонстрирует свою работу, комментирует свою работу, ученик задает вопросы и наблюдает. И потихонечку учится, наблюдая за живым процессом. Ну и, собственно, по поводу того, что я сказал, что, возможно, вам будет казаться, что как-то это очень размыто, как-то так вроде бы вокруг да около. Если кажется, может быть, вам и не кажется, потому как это интуитивно-сетевой, образный и подсознательно структурирующийся метод обучения. То есть вы сами не будете замечать, как вы обучаетесь тому, что я рассказываю. Это будет интересно, но не скучно. Обучают так чаще всего юнгианцы. Я, честно говоря, сам не знал, что мой метод обучения, он схож с юнгианским. Это мне уже потом студенты-психологи рассказали, что пан Роман, вообще-то, вот нас так юнгианцы учили.
Я говорю, ну, хорошо, значит, работает. Вот. Это обучение не только на уровне знания, но и на уровне проживания и ощущений этих самых карт Таро. Так что потихонечку из отдельных историй, из отдельных карт у вас будет формироваться такое облако тегов, это называется, да, где фрагменты образа и понятия будут резонировать со смыслами. Затем все это дело будет у вас сливаться в единый образ понимания системы, и будет формироваться ядро внутреннее вот этой самой системы Таро. Собственно, ответы на вопросы. Многие из вас спрашивали, а как там вопросы, как задавать, отвечать. Вот на онлайне, как я уже сказал до начала лекции, вы можете задавать вопросы голосом, подняв руку, вы можете писать в чатик, что очень полезно. Вот сейчас я вижу в чатике, Яна спрашивает, будут ли у нас домашние задания. Нет, я не сторонник домашних заданий, потому как этот метод обучения, он не ориентирован на школьную систему, он ориентирован на самостоятельную работу, потому что каждый человек будет понимать меня глубоко по-своему. Это результативно именно потому, что каждый понимает меня по-своему. Поэтому давать какие-то однотипные задания, которые там нужно где-то галочку проставить или свести все к моему ответу «да, хорошо», либо «нет, плохо», это контрпродуктивно, скажем так, да, а попросту не будет работать. Почему на других курсах есть такие не работающие в картах Таро методики, они работают в других науках, они работают в, скажем так, в научных дисциплинах. В эзотерических, где человек сам чувствует лучше, чем может объяснить, это работать не будет. Почему такие методики есть на других курсах? Потому что студенты этого хотят очень сильно, вот, и, соответственно, это позволяет повысить стоимость обучения. Я не считаю нужным как бы так, ну, не то чтобы обманывать. Там не обман, просто, скажем так, я считаю, что это не совсем продуктивно. Значит, собственно, разница в курсах онлайн и записи, либо только запись. Многие считают, что обучение гораздо эффективнее проходит, если у вас есть четкий график, вы приходите, общаетесь со мной, я вам отвечаю на вопросы, либо вы просто приходите и просто слушаете. Это позволяет определенным образом вместе со мной войти в этот самый мистический храм Таро. Да? Толика здравого смысла в этом есть. Определенным образом подсознательно человек ощущает вхождение в новую какую-то символическую систему с посредничеством живого реального проводника, учителя, преподавателя более, скажем так, эффективно, нежели просто там записи слушать. Это скорее зависит от личности человека. Это не обязательно для всех, скорее это эффективно для некоторых. С такими людьми я часто сталкиваюсь. Я предлагаю, в принципе, всем, говорю, ну, вот если нет времени, можно же просто запись смотреть. Нет, мне нужно присутствовать. Мне так лучше заходит. На самом деле заходит лучше, опять же, у некоторых. Обе части курса, и студенты онлайна, и студенты, скажем так, заочники в записи получают доступ в группу. Так, группа. Вот эта группа. Группа называется Триум Школа Таро Панораман. Что там за люди? Там сейчас уже 230 участников. Это после последних пару лет. Существует группа буквально пару лет, не 5, как весь курс, а только 2 последних года. Там не все студенты, которые принимали участие в курсе, там только те, кто изъявил желание, собственно, в этой группе быть. То есть где-то около четверти остальных студентов. Те, кто хочет продолжить обучение в парадигме школы, делиться опытом, задавать какие-то вопросы. Вот там можно будет задавать вопросы какие угодно и мне, и тем студентам, которые уже отучились и имеют какую-то практику. Как попасть в эту группу? Очень просто. После просмотра этой лекции вы мне пишете
там, туда, где мы с вами общались лично, да, с каждым из вас, с каждым из студентов я переписывался. Вот в нашей с вами переписке пишите: пан Роман, я студент там группы на лето 2025 грамматики Таро. Дайте, пожалуйста, доступ в школьную группу. Я вам даю ссылочку на доступ в школьную группу. Все это бесплатно, вернее, это входит в стоимость курса. Время пребывания в этой группе бессрочное. То есть, если вы были у меня на курсе, можете считать, что вы участвуете в школе, да, уже дальше. Вот такие дела. По поводу того, что не у всех получается быть на лекциях, либо по поводу тех, кто смотрит только запись. Когда будут накапливаться вопросы, они временами накапливаются, не стесняйтесь их задавать там в чатике, либо мне в личные сообщения, либо в школьную группу. Там раз в пару недель, раз в 2, либо в 3 недели по выходным я запускаю в Zoom на выходных, там где-то ближе к вечеру, либо с утра, это как мы решаем все вместе. Я запускаю конференцию, вот такую, как мы сейчас с вами запустили. И общаемся с вами на тему вопросов. Те, кто не успевает на вторник, четверг, могут приходить, вот, задавать вопросы в Zoom. Вот. В общем, примерно так. То есть без ответов вы не останетесь в любом случае. Есть еще курс, который называется «Логика Таро». Там скорее глубокие взаимосвязи астрологии и карт Таро. Более глубокие, более сложные, более интересные для тех, кому интересно покопаться в устройстве этого мира, в устройстве характеров людей, знаки зодиака, дома, что и как, младшие арканы, старшие арканы по знакам зодиака. Мне лично интересно, но, как показывает практика, только там 10-15% любителей Таро заходят на глубину этого уровня. Кому как интересно. Можно просто записи взять, но лучше, конечно, этот курс я запускаю где-то раз в год, наверное. Как-то так. Как попасть, опять же, в личных сообщениях? Собственно, это о самом курсе. Да? Я надеюсь, что вроде бы все пояснил. Вроде бы все есть, да? Давайте глянем план. Да. Если есть вопросы, напоминаю, в чатике, либо поднимайте руку. Так, давайте начнем тогда с, что у нас, история появления, да? Коротенько, просто чтобы войти в парадигму и напомнить, ну и тем, кто не знает, сказать, что есть система Таро, да, есть лекции на YouTube, можете спросить в школьной группе, либо у меня лично, я дам ссылочку на эти плейлисты. А еще лучше я на страничке курса я все эти ссылочки вам размещу вместе с этой лекцией. Появились впервые вот эти карточные игры давно. Как все интересное с Востока пришли, из Индии в том числе, там до сих пор играют в кругляшки, либо просто в картоночки с какими-то рисунками, с картинками. Это было, ну, это было всегда. Люди играли всегда. В Европе игральные карты пришли через, ну, вот, говорят, Египет, да, великая мудрость Египта. Отчасти в этом есть правда, потому что через Египет, через мамлюков, через воинское сословие, которое некоторое время правило Египтом, в самом деле пришли игральные карты. Они были в чем-то похожи на современные, там было 4 масти, чего там не было, это изображение людей и живых существ, потому как ислам это не одобряет, мягко говоря. Тем не менее, эти карты через Египет пришли в Италию, и, соответственно, в Италии они обрели внезапно популярность. И так как дожи итальянские увидели, что народ как бы играет в интересные штуки азартные, очень хорошо об этом рассказал Насобин, да, по-моему. Сейчас вот все спрашивают, что за там сериал такой «Таро и сказы».
Отдельный вопрос. В Телеграме я уже об этом писал. Первую лекцию, нулевую, да, или как первую, об истории Таро посмотреть можно. Вот именно про появление Таро в Италии Насобин рассказал очень интересно. Вот. Висконти Сфорца, золотые Таро, все это очень здорово, очень классно, интересно. Но смысл в том, что старшие арканы не были привязаны изначально к игральным картам. Игральные карты это скорее были вот что-то типа покерной колоды, да? Аналог современной покерной колоды. 4 масти, 10 карт, там 16 карт. Разные были числа. Итальянские дожи, чтобы им не было как бы там позорно играть в эти игры, добавили туда высокие философские понятия, которые были взяты из гравюр, которые, в свою очередь, отображали античные сцены, античных богов, античные философские понятия. Все это известно под названием Таро. Монтеньи, да, это ряд таких карт, не карт, гравюр, не гравюр, что-то среднее, вот такие переходные моменты. Их было там порядка 50 штук, по-моему. В общем, карты Таро появились в Европе где-то в XIV-XV веках. Самое первое известное это вот как раз Таро и Висконти Сфорца, очень красивые, ручной работы картонки с тисненным золотом, с великолепно нарисованными персонажами. Вот. И нужны были в основном для развлекательной игры. Не для азартной, как у простолюдинов, а для философски развлекательной, душеспасительной игры. Ну и опять же, интернета там не было у них, и телевизора не было, поэтому надо же было чем-то заниматься. Раз уж заниматься, так с пользой. Вот. Более того, на этих, скажем так, об этих философских понятиях легче было учиться, на этих картах легче было учиться сыновьям этих самых дожей, которых нужно было как-то приобщать к науке, да, о том, как устроен мир, древние боги, современная религия и прочее, прочее. Поэтому то, что итальянская знать пришила белыми нитками к игровым картам, называется старшие арканы. И, в принципе, 22 старших аркана являются собой философское, мистическое, религиозное, как угодно можно называть, но не научное, скажем так, понимание мироустройства. Младшие арканы, в свою очередь, это хорошо видно по немецким колодам типа Хафамтершпиль, да, тоже в 15 веке эти карты были замечены. Это игра в должностные, в придворные должности, да. То есть она отображала, младшая колода, отображала собой мироустройство на уровне человеческого социума. Как устроена жизнь, как достичь успешного успеха, да, и построить, скажем так, свою жизнь, как устроиться в жизни, скажем так. Не объединиться с Богом в творчестве этого мира, да, это старшие арканы, а просто как заработать, как вот это вот все, это младшие арканы. Так, ну, на этом, наверное, мы пойдем дальше, потому как кому интереснее чуть-чуть подробнее, все это есть на YouTube в лекциях. Дальше у нас с историей появления, да, давайте. Ну, то есть я к чему вам веду? Я веду к тому, что есть версии, что карты Таро это мистическая система, которая сразу в готовом виде была дана неким Гермесом Трисмегистом, великим мудрецом и даже где-то богом. Что за бог, мы поговорим позже, да, в картах, в разделе о близнецах, в разделе о Иерофанте и влюбленных, да, вот там мы поговорим, кто такой Гермес Трисмегист и зачем он нужен. Некоторые считают, что карты Таро это крайне мистическая тема. На самом деле это система объяснения устройства мира с точки зрения средневековых людей, вернее людей эпохи Возрождения. Люди вообще имеют свойство познавать этот мир и пытаться его как-то объяснить. Астрология,
каббала, нумерология — это все как бы такие псевдонауки, да, которые пытаются пояснить нам, как устроен мир и как им пользоваться, чтобы жить богатым и здоровым, а не бедным и больным, ну и, соответственным образом, еще и душу спасти, либо воссоединиться там с дорогим мирозданием, если вам этого хочется. Либо наоборот, самовозвеличиться и как бы сидеть сверху, на всех поплевывать, потому что как бы, ну вот я такой могу себе позволить. У всех разные цели, и, как мы с вами увидим чуть позже, колоды тоже бывают для разных целей. В плане эволюции а, Таро стали распространяться, скажем так, в широкий обиход во Франции. Связано это с тем, что потихонечку Таро стали печатать, а не просто рисовать. Висконти Сфорца и вот эти великолепные итальянские колоды, они, как правило, были расписаны вручную, были штучным товаром, дорогим, очень красивым и разнообразным, очень авторским. Каждая колода отличалась своим стилем чуть-чуть, своими рисунками, своей символикой. Поэтому единства в староитальянских колодах, ну, скажем так, не очень много. А вот французы отличились тем, что они привели Таро к какому-то стандарту, шаблону. Потому что можно было начать их печатать. Как карточные игры, да, собственно, Таро тоже начали печатать, потому как стали ими еще и гадать. Гадать начали где-то, ну, гадали-то и итальянцы. Кто первый начал гадать, непонятно, но известно, что, скажем так, ввели в широкий обиход гадания картами игральными, картами Таро французы где-то в середине XVIII века. Отличились этим Кур де Жебелен, Антуан Кур де Жебелен, и известный Этейла, да, он же Жан-Батист Альет. Эзотерики очень любят коверкать имена и переставлять буквы, чтобы разного рода демоны их по домашнему адресу и по IP не нашли. Вот считалось, что если ты занимаешься эзотерикой, ты должен взять себе псевдоним, изменить свое имя, иначе как бы вот будет что-то нехорошее. Вот. Ну, может, так оно и есть. Я пробовать не стал. Я тоже себе взял псевдоним, который определенным образом совпадает с реальностью от того, что как бы, в Польше меня так и называли пан Роман, да, то есть это нормальное обращение. Но оно само собой стало псевдонимом. Собственно, эти французы вывели Таро на гадательный уровень, более того, начали записывать свои мысли по этому поводу, и таким образом за ними все начали повторять. Некоторые особо умные французы, типа Элифа Салеви, связали все это дело еще и с каббалой, с разного рода астрологической символикой и усложнили все это до невообразимого уровня, который уже стал проглядывать в эзотерике более ярко, более, скажем так, насыщенно и более оформлено. Оформилось все это дело в марсельскую колоду, которая считается, скажем так, классикой Таро. Она более или менее узнаваема по стилистике и по форме. Скажем так, школа марсельского Таро славится тем, что там нужно иметь хорошую память. Нужно хорошо помнить, что каждая карта значит, с чем она связана, и, скажем так, иметь четкий список значений. Где-то порой буквальных, да, которые вы используете потом в гадании. Чаще всего это какое-то, ну, не то чтобы обывательское гадание, но скорее ответы на житейские бытовые вопросы. Потихонечку вся эта система во Франции перешла еще в еще более бытовое и менее философское гадание, которое известно под, скажем так, гаданием в стиле мадам Ленорман, да? Или оракульное гадание. Там нет высшей философии, там есть какие-то житейские сценки, которые вам подсказывают, что там будет у вас в следующую пятницу. Примерно так.
Я, конечно, утрирую очень сильно. Это, может быть, выглядит как-то так так не очень, да, саркастически чуть-чуть, но, тем не менее, так оно и есть. В высокой философии, в гадании на оракулах, ну, скажем так, очень сложно найти. То есть французская школа у нас ушла в каббалу и в оракулы. А английская школа, с другой стороны. А еще по французской школе обязательно надо вспомнить Жерара Амброса Папюса. Почему? Потому как он, особенно в русскоязычной среде, он популярен, знаменит, он часто ездил в Россию там, в конце 19-го, начале 20 века. Его там чуть ли не царские особы принимали к двору и прочее, прочее. Вот он создал еще одну колоду Таро, оформил ее, и так как он был ярым поклонником, а к тому времени все, скажем так, древнеегипетское было мега популярным, ну, уже пошла волна будущего Нью-Эйджа с Востока, он, скажем так, собрал такую колоду, в которой были скомпонованы масса символики из самых разных псевдонаук, вернее, ну, скажем так, эзотерических дисциплин. Тут вам и астрология, и санскрит, и еврейский алфавит, и каббала, и нумерология, и, собственно, карты Таро, и все это такой плотный, насыщенный салат, в котором там без пол-литра черт ногу не сломит. В общем и целом, это крайне интересная колода, которая лично мне очень не нравится из-за своей визуальной стилистики. Вот. Ну, это дело такое. Более подробно я рассказываю, опять же, о ней в лекциях на YouTube. Тем не менее, по ней тоже было написано много интересных книг. Особенность школ, которые работают с Таро Папюса, состоит в том, что они очень глубоко погружены в эзотерику. Там и астральное путешествие, и страшное черное колдунство, и чего там только нет, там это все можно. Я это не особо, ну, не то чтобы одобряю, не то чтобы... Я этим не особо пользуюсь, просто потому что мне интереснее система Таро как философская и мантическая система. То есть гадать в самом деле можно, а вот страшным всяким черным колдунством я что-то как-то так и не занялся, как-то не было интереса. Поэтому я обратился к школе Таро, которая вам известна под именем автора Артур Эдвард Уэйт. Собственно, он создал колоду, с которой мы с вами будем работать. Создал он ее вместе с Памелой Колман Смит, о которой сначала мало кто вспоминал, а сейчас на волне справедливости и некоторой доли феминизма все стали говорить, что вот же она же тоже. И она в самом деле тоже и очень даже. Потому что без нее этой колоды бы не было. Ну, как, собственно, и без Артура Эдварда Уэйта. Хоть он и белый цисгендерный мужчина. Тем не менее, вот вместе они создали то, что является в самом деле произведением искусства. И на основе чего вся, ну, практически вся современная тарология и строит тысячи тимаим современных колод. Есть еще один интересный персонаж, Алистер Кроули, отец-прародитель современного, не побоюсь этого слова, сатанизма. Оба они выходцы были из, ну как оба, втроем и даже где-то вчетвером, да, потому как Алистер Кроули тоже работал не один, а с художницей, интересной художницей тоже, обе. И Памела Колман Смит, и Фрида Харрис были интересными художницами. Создали Алистер Кроули и Фрида Харрис колоду Таро Тота, известную еще как колода Алистера Кроули. Это, скажем так, очень авторская колода, изучение которой крайне интересное, но очень сложное занятие. Потому что нужно погрузиться в религию, которую создал Алистер Кроули, для того, чтобы в полной мере проникнуться всеми глубинами глубин этой самой
колоды. И они там, эти глубины, в самом деле есть, только под очень таким, скажем, авторским углом зрения. Поэтому нужно крайне проникнуться этим углом зрения, чтобы действительно грамотно пользоваться этой колодой. Она там есть, и она определенным образом зеркальна мировоззрению Артура Эдварда Уэйта. Артур Уэйт был скорее добропорядочным христианином, хотя и масоном, да, вроде бы казалось. А вот Алистер Кроули очень даже наоборот. Да, он хоть и был масоном, но был противником христианского мировоззрения. Поэтому создал прямо противоположное направление мистической философии, скажем так. Эту колоду мы с вами рассматривать не будем, но я не то чтобы говорю, что это плохо, вообще фу-фу-фу, да, ничего подобного. Некоторые аллегории тут даже интересны. Допустим, карта «Сила» от Артура Уэйта выглядит как благочестивая дева в белых одеждах, усмиряющая льва любовью и добронравием. Да? А вот у Алистера Кроули очень наоборот. Да? Вавилонская блудница на семиглавом звере, да, ездит по Красной площади голиком и делает, что хочет. Потому что делай, что вольно, вот и весь закон. Это основополагающая догма учения Алистера Кроули. Если что-то хочется, значит организму надо. Хочется похоти, а карта «Сила» в колоде Алистера Кроули называется «Ласт» или «Похоть». Хочется, значит надо. Да? Вот, что ж тут поделать. Чем хороша колода Уэйта? Тем, что он, ну, не то чтобы первый, вернее, он и она, да, Памела Колман Смит рисовала, собственно, эту колоду, и они добавили в младшие арканы картинки, которые разнообразили эту колоду и сделали ее достоянием широкой общественности. Обычные человеческие человеки теперь могут взять колоду и пользоваться без всякого изучения этих ваших страшных там каких-то слов, каббала, астрология. Тут же все понятно. Вот человек палки несет, дрова, значит, устал. Значит, вот уже совсем почти сейчас упадет и почти-почти финишная прямая. Ну, что-то в этом есть. В самом деле это работает определенным образом. В чем сила колоды Артура Эдварда Уэйта? В том, что это символика, которая отзывается в любом по умолчанию. То есть это предельно универсальная колода, которая понятна всем. Многим именно поэтому она и не интересна, что она какая-то легкая и понятная. Там нет загадки, тайны, мистики этого всего. Все нарисовано, все понятно, бери и делай. А где же мистицизм? Ну, там есть второй, третий, пятый, десятый слой. Они бесконечны, эти слои. Поэтому эта колода всегда будет интересна, если знать, куда копать. Собственно, определенным образом у нас с вами нарисовалось 4 типа колод. Ну, если говорить о таких более или менее сформированных школах Таро, это Марсельская школа Таро, Таро Папюса, там такая дикая смесь с египетской мифологией, Алистер Кроули со всякими там ритуальными штуками, в которых используют его колоду с черным колдунством и его вот этим всем. И Артур Эдвард Уэйт с колодой Уэйта Смит, либо Райдера Уэйт Смит, да, которая является предельно универсальной, понятной и максимально удобной для входа в систему Таро в визуальной системе. Поэтому крайне рекомендую изучить ее досконально, а потом уже идти в те колоды, которые вам нравятся. Большинство современных колод создано на основе визуальной системы Артура Эдварда Уэйта. На основе понимания этой колоды. То есть, что такое любая современная колода Таро? Это либо перепевка Марселя, либо перепевка Папюса, либо Алистера Кроули, хотя там очень сложно перепеть, можно там в визуальной стилистике что-то добавить. Либо, что проще всего, взять колоду Уэйта, понять ее как хочется, потому что ее понимание очень широкое, именно этим оно и удобно.
и нарисовать свою колоду так, как ты понял. Ты понял ее по-своему, узко, где-то однобоко, но вот ты считаешь, что так правильнее всего. Артур Эдвард Уэйт не считал, что он понимает лучше всего, поэтому задал очень такие широкие рамки каждому символу. Именно этим сделал эту колоду очень удобной. Но я бы рекомендовал пользоваться все-таки его визуальной системой, потому как она является базовой. Лучше всего пользоваться изначальными изображениями. Колода называется Rider Waite Tarot. Это классическое название колоды. Сейчас ее могут называть Таро Уэйта, либо Таро Уэйт Смит, либо Таро Смит Уэйт. Да? Если вы более феминистически направленная личность, вы можете вообще сказать, на самом деле это Таро Смит, а Уэйт там где-то рядом лежал, да, просто думал. Вот. Правильнее всего называть эту колоду Смит Уэйт. Не потому, что я феминист, а потому, что по определенным правилам названий там всяких произведений идет авторство в алфавитном порядке. Смит стоит перед Уэйтом. Поэтому Смит-Уэйт будет более правильно. Кстати, колода Смит-Уэйт Centennial Deck, да, это практически полный аналог самой первой колоды Уэйта Смит, которой мы можем пользоваться. Буквально пару дней назад я делал краткий обзор колоды вот этой у себя на канале. Есть вариации. Можно пользоваться Radiant Void Tarot. Это раскрашенная версия ровно той же самой колоды. Либо лучше всего это Universal Void Tarot от US Game Systems. Вот, они создали эту колоду. Это та же самая колода, только как-то более или менее приятно раскрашенная, чтобы это было чуть-чуть объемнее. Они постарались сохранить всю символику, там чуть ли не до последней черточки. Но это не идеальная колода, если вы стремитесь к идеалу, то есть несколько моментов, самый явный из которых это, допустим, карта умеренность. В карте умеренность, оригинальной карте умеренность, есть малозаметная деталь. Вот эта деталь, как бы тут вам нарисовать, давайте так нарисую, вот она вот здесь, эта деталь. На груди у ангела, да, есть такие вот над этим треугольником и квадратом, о котором мы еще будем с вами говорить, есть какие-то непонятные закорючки. Что это за закорючки? Это тетраграмматон. Это буквы иудейского алфавита, четырехбуквенное имя Бога. В иудаизме вы его знаете под звучанием Яхве, Иегова, да, и прочее, прочее. В вариациях Universal Void, либо Radiant Void Tarot это просто складочки на робе ангела. А тут это складочки имеют определенную смысловую нагрузку. Я не то чтобы сторонник вот цепляться к мелочам, но порой эти мелочи все вместе составляют, скажем так, основу, глобальную основу пониманию карт. Поэтому я бы рекомендовал изучать колоду именно по оригиналу. Более того, я бы рекомендовал тем из вас, кто хорошо знает английский язык, вы, наверное, и так работаете англоязычной колодой. Тем, кто не очень знает английский язык, я бы все равно рекомендовал пользоваться англоязычной колодой. Почему? Потому что есть разница. Разница в чем? Разница в том, что, допустим, английское слово strange, которое по-русски переводится чаще всего как сила, и имеет на это право, потому что в самом деле русский эквивалент, если мы берем слово strange, это сила духа, выносливость, стойкость, это внутренняя сила, это скорее контроль над собой. То есть ты такой собранный, сдержанный, ты весь такой сильный внутри. Да? Вот. А есть еще слово power в английском языке, которое значит сила, если переводить на русский язык.
да, только уже в понимании мощь, влияние, либо энергии. То есть это способность воздействовать этой самой силой на других людей или на события. То есть это что-то более внешнее, нежели внутреннее. То есть разница в трактовке уже есть в названии колоды. А в русском языке что? А в русском языке сила и понимай как хочешь. Еще один пример. Justice. Я стараюсь называть эту карту именно Justice, потому как это можно переводить как справедливость, а можно переводить как правосудие. Ближе, конечно, это к справедливости, но дело в том, что justice как справедливость – это философия, мораль, идеал, что правильно и честно по совести. То есть такое идеализированное понимание, как должно быть правосудие, как должен работать суд, как вообще тут все по-правильному должно быть. В реальности, да, я думаю, что если вам сказать, если вас спросить, ну как там в суде, все ли решается по совести, все ли решается по справедливости в судебной системе, символом которой, несомненно, является эта карта, потому что Justice – это у нас Фемида, она же юстиция, это символика правосудия материального. И об этом недвусмысленно, во-первых, говорит сама богиня Фемида или юстиция, которая отвечала, собственно, за договоренности между людьми и за соблюдение этих договоренностей, а не за справедливость в философском плане. Более того, корона с квадратными зубцами напрямую указывает на материальность понимания, потому как квадратные зубцы – это символика власти в материальном мире. Треугольные зубцы короны – это символика власти в мире духовном. Квадрат и треугольник не зря. Ой, тут нарисовал, тут прямо квадрат нарисован, понимаете? Если уже мало этих зубцов. То есть, в принципе, это justice как правосудие, юридическая система, суд, закон как механизм реализации этой самой справедливости. То есть, как должно быть, а нет, тут как на самом деле, как смогли договориться. Justice это скорее как смогли договориться, нежели как должно быть. Так что в понимании даже названий карт есть нюансы, как говорится. Как-то так. Двигаемся дальше. Окей. Дальше у нас с вами что? Дальше у нас система Таро как инструкция к пониманию жизни. Мы с вами знаем, что традиционная колода Таро, скажем так, отвечает формуле 22-40-16. 22 старших аркана, 40 младших номерных арканов или цифровых арканов и 16 младших придворных арканов. Либо еще их называют там, фигурными, характерными. Вот Юрий Хан называет их, если я правильно помню, характерными картами, что, в принципе, вполне справедливо, потому как они отвечают 16 типам характеров этих самых персонажей. И если вы знакомы с такой псевдодисциплиной, псевдонаукой, дисциплиной, как соционика, если вы слышали, там волшебным образом почему-то именно 16 характеров, которые очень похожи на персонажей придворных карт Таро. Некоторые отрицают, что придворные арканы относятся к младшим, выделяют их так отдельно. Это не младшие, это вот придворные, они вообще совсем особенные отдельные. Возникает вопрос, почему тогда у них масти совпадают с номерными. То есть, собственно, номерные карты каждой масти 14 карт. 10 номерных и 4 придворных. Поэтому все они являются младшими. Со старшими все сложнее. Почему? Вроде бы казалось, наоборот, младших больше, и они какие-то там, у них масти непонятные, и вот эти вот стихии, и вот эти вот короли, королевы, да, у нас после 17-го года вообще всех буржуев выгнали, да, какие там короли и королевы? У нас нормальная Советская Республика. Об этом мы поговорим чуть-чуть попозже.
Единственное, что стоит заметить, что младшие арканы в принципе проще читаются, потому как ну, там есть какие-то сценки. Вон там человек палкой машет, вот кто-то едет на лошади, очень такой важный, горделивый, машет чем-то там, говорит, у меня вот жезл длиннее, чем у вас, да? Вот. Тут вообще люди сражаются. Тут вот вообще все, конечно, мрак, тлен и безысходность, да, потому как денег нет, здоровье закончилось. И прочее, все вот это вот, в общем, все плохо. А тут, наоборот, все хорошо, тут денежку дают. Зарплата, значит, скоро. Да? И вроде бы легче читать. Если бы не эти проклятые придворные арканы, которые просто сидят и ничего не делают. И непонятно вообще, что это, как это. И не очень видно, он блондин или брюнет, или кто он там вообще, чтобы хоть сказать, там, кого ты завтра встретишь. А вот со старшими арканами тут как-то, ну ладно, любовники. Понятно, да? Ладно, дурак. Тоже вроде, да? Ну, что тут сказать, дурак значит дурак. А вот маг. Это что, значит, что тебя заколдуют, да? Страшно черное колдунство на тебе сделают. А верховная жрица, ну, тоже страшное черное колдунство. Ну, еще и плюс ведьма, да? Императрица и император, ну, как-то не очень понятно, но там вроде мужчина-женщина, мама-папа, либо муж-жена. Как-то еще можно. Иерофант, ну, в русскоязычном секторе редко ходят в церковь, да и зачем? На Пасху сходить, а при чем тут как бы карты Таро? А если про работу, что вам батюшка скажет? Колесо фортуны сложно, отшельник понятно. Грустно, скучно, некому руку пожать, одиноко. Ну и прочее, прочее. Я думаю, что вы помните, слышали вот все эти трактовки, более или менее поверхностные, но порой очень в точку. Надо сказать, что да, они работают и на этом уровне, очень даже, вполне себе. Они на всех уровнях работают. Карты Таро будут вам отвечать на том уровне, на котором вы будете задавать им вопрос. Вот и все. Поэтому будете спрашивать просто, они вам будут отвечать просто. Будете спрашивать, зачем я нужен на этом белом свете, вам тоже будут отвечать. Но если вы не можете понять, то вы и не поймете. Поэтому тут вопрос стоит скорее в развитии собственной личности. Так как мы с вами знаем, что старшие арканы – это философская система, определенным образом возникает вопрос, а чему они учат? Как их понять? Потому как мы, люди, которые выросли не на Библии, не на мифологии, а в лучшем случае на колобке, курочке рябе и там Маше и 3 медведях. Вот. Ну, кто-то на Гарри Поттере. Ну, это тоже как-то сложно найти. Тем не менее, если расшифровать эти символы, вся вот эта кавалькада из 22 изображений у нас с вами складывается в какой-то более или менее осмысленный ряд, который выстроен в определенной цифровой последовательности. От карты 0, дальше там 1, 2, 3, 4, 5, но я думаю, что это понятно, очевидно для всех. Дальше идут абсолютно самого разного рода вариации, как их компоновать, эти карты, чтобы было проще запоминать, либо понимать, либо выстраивать какие-то смысловые системы. Всякая там матрица жизни, лучи миссии, подлучи подмиссии, перемиссии. В общем, там чего там только нет. Я так чуть-чуть сарказмом, да, но тем не менее, люди работают в этой системе, окей, хорошо. Как-то сомнительно, но окей. Опять же. Ну, у них работает, значит, у них работают. Я как бы со своим уставом в чужой монастырь не лезу, но подхихикивать иногда себе буду позволять. Просто потому, что могу себе это позволить. Вот. Тем не менее, есть одна крайне интересная система, на которой я залип в свое время, лет, наверное, 16, 15, 16 назад. Это система астрологических соответствий. В то время я плотно занимался астрологией, мне была интересна астрология.
Но так как с циферками у меня не очень, а там нужно было много вычислять, это вот все. Абстракция астрологии мне сначала, скажем так, казалась какой-то постной. А потом я понял, что Таро соответствует астрологическим символам, планетам, домам, знакам зодиака напрямую. Поэтому я не стесняюсь во всех своих лекциях вспоминать Юрия Хана, который подсказал в своих видео, я наткнулся случайным образом на YouTube, только-только начал Юрий Хан на YouTube что-то выкладывать. Вот он выложил как раз вот это вот кольцо зодиакальное. И это зодиакальное кольцо я заметил, потому что как раз в этот момент я изучал систему, в которой тоже кто-то сказал, что вот можно их так вот кольцом завернуть, ну, потому что если есть какая-то линейная последовательность, логично ее завернуть кольцом. А почему бы нет? Почему? Потому что можем. И вот она как-то так была не очень четко сформирована. Юрий Хан как-то более четко сформировал ее именно по знакам зодиака, по планетам. Более того, именно в тот момент я плотно изучал творчество Авессалома Подводного, и там как раз была планета Хирон, которая в какой-то момент у меня, скажем так, очень созвучно прозвенела в голове с картой Император. Я начал искать соответствие с другими картами, у других знаков зодиака, у других домов, и они там все есть. Почему? Потому что это достаточно широкие символы, и не то, чтобы эти карты Таро складывались изначально определенным вот таким вот образом. Дело в том, что те итальянцы, которые придумывали, какие изображения из Монтеньи понадергать в 22 старших аркана Таро, то ли сознательно, то ли бессознательно, они выстроили эти изображения в логичную, последовательную систему, которая была им понятна. Сначала ты познаешь свое желание, потом понимаешь, что тебя заставило это желание ощутить, потом ты чувствуешь женскую и мужскую сущность этого желания, потом ты смотришь, как другие реализуют эти желания, выбираешь свой собственный путь реализации среди множества уже готовых велосипедов. Зачем изобретать свой личный, если можно взять готовый, бери себе по размеру, такой, который тебе нравится. Едешь на этом велосипеде абсолютно самостоятельно, ну, то есть добиваешься своего желания. Дальше самое главное справиться с собой, чтобы не превышать скорость. Потом ты начинаешь понимать, как работает велосипед, изучаешь устройство велосипеда, понимаешь, что ух ты, здорово, так как, а можно же еще лучше. Понимаешь, что ты не только едешь на велосипеде, но ты участник дорожного движения, оказывается. Не только ты реализуешь свое желание, но реализация твоего желания напрямую зависит от того, как его воспринимают другие люди. Потому что тебе, как это, а что на это скажет папа, да? Как Карлсон говорил. Мало ли что там хочется. Вот. И определенным образом можно проследить развитие этих идей по архетипам старших арканов от первого, вернее, нулевого шута до того же самого нулевого аркана мир, который включает в себя уже все то, о чем этот шут мечтал. Определенным образом мы с вами заметим, что вот этот же веночек, который является, ну, как конец делу венец, да, вот тот самый веночек, который символизирует собой и Уроборос, и единение с макрокосмом, и понимание того, что ты и есть этот мир, определенным образом этот же веночек у нас находится на голове у шута. То есть круг замкнулся, Оби-Ван Кеноби, как говорил один небезызвестный персонаж. В общем и целом, вся вот эта парадигма, все вот это развитие чего-то до какой-то квинтэссенции у нас с вами есть и в астрологии. И сюрприз-сюрприз, развитие в астрологии проходит ровно по тем же алгоритмам, которые мы с вами видим в старших арканах Таро. Если мы их там видим. А как мы их можем с вами увидеть? Если мы понимаем символику. А символика какая? Символика у нас древнеитальянская, то есть древнеримская, то есть древнегреческая,
Потому что древнеримское – это хорошо переписанное древнегреческое, да? Древнегреческое, в свою очередь, где-то там подсмотрено, взято и у египтян тоже в том числе, потому что когда древние греки приплыли в Египет, они там увидели уже развалины древних храмов с какими-то таинственными загадочными письменами, и уже древние греки знали, что а вот до нас жили вообще умные, мудрые люди, они вон какого понастроили и потом исчезли. Так что, в общем и целом, это знание к нам идет из глубины веков, но не то, чтобы кто-то там пришел и сразу дал нам готовое, и мы сейчас пытаемся понять, что же он хотел сказать, да? Что же автор хотел сказать своим произведением. В чем же смысл символики? Этими символами люди наделяли те смыслы, которые они соединяли при рассуждениях о том, как устроен мир. То есть, грубо говоря, карты Таро символизируют постепенное изменение понимания человеками, мудрыми, умными всякими там, да, того, как устроен этот мир. Сначала они понимали его плоско-примитивно, потом поумнее, потом еще умнее. И карты Таро – это не то, что, скажем так, преображается с течением времени. Карты Таро – это то, что меняется с течением времени, осовременивается, где-то углубляется. Это значит, что мы с вами очень даже можем понимать в Таро больше, чем и Папюс, и Элифас Леви, и Этейла, и Антуан Кур-де-Жебелен, и тем более Артур Эдвард Уэйт. Ну и Памела Колман-Смит тоже надо вспомнить обязательно, да, чтобы не это самое. Так что, в принципе, каждый последующий таролог, типа Басхофа, типа того же Юрия Хана мало кто понимает, потому что он слишком сложные вещи говорит, но он говорит на самом деле умные вещи. Он углубляет понимание Таро, углубляет понимание астрологии в связи с Таро. То есть мы с вами путем, скажем так, изысканий наших собственных, попыток объяснить самим себе, почему же эти карты так совпадают и с астрологией, и с нашей жизнью, мы развиваем Таро до развития символьной, скажем так, азбуки все глубже и глубже и глубже. Почему я с такой уверенностью и смелостью говорю о том, что карты Таро и астрология совместимы именно таким образом? Потому что есть очень простые штуки. Например, в астрологии есть так называемая зона творения, зона равновесия и зона трансформации. Либо первая треть зодиака, вторая треть зодиака и последняя, третья, не побоюсь этого слова, треть зодиака. Каждая из них определенным образом соответствует некоторому принципу, к которому близки 4 знака зодиака каждой трети. Например, Овен, Телец, Близнецы и Рак, они могут творить что-то в связи с тем, каким характер у них является. Зона равновесия – это люди, которые могут, скажем так, удерживать наш мир от, скажем так, слишком быстрого изменения. А зона трансформации – это, собственно, та самая трансформация, к которой стремится мир путем своего изменения. То есть, та самая триада, которая нам известна и по астрологии Ян как творение, Инь как равновесие и трансмутация Дэн как изменение. Да? Оно же Тримурти, то есть 3 великих индуистских бога. Создатель Брахма, Вишна – хранитель, да, который пытается сохранить все то, что есть, живет, как бы, собственно, этой жизнью текущей, теперешней. И Шива, мой любимый бог Шива, разрушитель. Я очень люблю про него такого пословицу, как «шел Шива по шоссе, сокрушая сущее». Шива занимается сокрушением сущего. То есть, он уничтожает этот мир, то есть, он его меняет вперед, куда-нибудь туда, где интересно, потому что здесь уже скучно. Если вам хочется сидеть, ну сидите, я пошел разрушать, сокрушать, и вообще дальше будет интересней. Я думаю, что, скажем так, среди ваших знакомых есть люди, те, кто
пытаются что-то сделать, что-то сохранить и что-то уничтожить. Да? Это три типа личности с точки зрения индуизма, скажем так. Определенным образом Бог Отец творит, Бог Сын, скажем так, существует, и Святой Дух изменяет этот мир, да, потому как Святым Духом мы можем измениться в постигновении, скажем так, единения с божественной сущностью мироздания, которая, в принципе, и была причиной нашего появления в этом мире. Та самая триада, либо троица, триединого существования Бога. Да? Это сложно понять, если вы это не чувствуете. Но если вы чувствуете, то вы понимаете. Да? Вопрос, был Иисус Богом или все-таки человеком? Ответ – да. Почему? Потому что он триедин тоже. Он тоже часть этой триады. А Святой Дух – это Дух Отца либо Дух Сына? Ответ – да. А Бог Отец, он является частью Иисуса, Сына, либо Святого Духа? Ответ тоже да, потому что это единство в триаде. Вот то самое единство, потому что наш мир, он и создается, и существует, и разрушается, то есть меняется, одновременно. Все происходит одновременно сразу в слиянии всего этого. Вот об этом и говорят те самые старшие арканы. Почему? Потому что старшие арканы можно разделить на эту триаду. Первые 7 старших арканов, вторые 7 старших арканов и третий 7 старших арканов. 21 плюс шут, который является ничем и впоследствии, конечно, потом всем. Кто был ничем, тот станет всем. Да? Надо, кстати, вспомнить, что среди революционеров-коммунистов было достаточно много людей, интересующихся эзотерикой и, в частности, масонством. Поэтому весь мир насилия мы разрушим до основания, а потом мы наш новый мир построим. Кто был ничем, тот станет всем. Серп и молот и звезда, и вот это вот все. Серп. Чей серп? Ну, понятно, чей. Сатурн, да, бог времени, бог беспощадной жатвы. И вот этого вот. Все эти триады совпадают у нас с вами как в астрологических знаках, как в домах зодиака, так и в картах Таро. Но астрологическая символика, то есть вот эти вот закорючки, да, значки эти вот, это все сложно, непонятно и как-то очень абстрактно. Хотя абсолютно применимо в жизни, если вы заучиваете эти закорючки, привыкаете к ним и начинаете понимать, что они на самом деле живые и достаточно, скажем так, веселые. Ну, не все веселые, но движутся, будь здоров. Изучать их сложно, гораздо проще изучать карты Таро. Потому как там символика оформлена визуально. Поэтому определенным образом мы эту символику с вами будем изучать не только в теории, да, но и в практике раскладов Таро. Старшие арканы помогают и позволяют нам пройти этот самый путь героя, суть которого является познание каждой карты Таро, либо каждого знака зодиака, либо каждого дома зодиака, по определенным параметрам. Например, первый дом – это личность человека, его ключевые качества, качество его характера, его поведения. Он же Марс, потому что Марс – это «хочу и делаю». Это то, что вы видите сразу в человеке. Это Овен, потому что он сразу говорит, что тут думать, трясти надо, да? Вот. И, соответственным образом, маг, он что захотел, то сразу и говорит: Лариса Ивановна, хочу, да, пожалуйста, заверните 2 штуки. Верховная жрица – это умная сторона этого самого мага, который на самом деле говорит не все, что он думает. Умный маг, он что-то говорит, а о чем-то молчит. Вот молчит, значит, молодец, умный. Как это слово серебро? Молчание золото. Вот. Это понимание первого дома, первых 2 карт. Потом ты начинаешь понимать, что есть последующие, да, допустим, второй дом. Это материальные ценности, финансы, заработок, имущество. То, что позволяет тебе сохранить жизнь, да, материальная, молоко матери, еда вкусная,
Золото, бриллианты тоже бы не помешали, потому что на них можно купить все остальное, да, в том числе и некую часть здоровья. Но и хорошо бы знать меру. Иначе, если ты безмерно будешь хвастаться своими деньгами, своим здоровьем и вообще будешь болтать языком, то тебя быстро ограничат. Либо власть имущие, да, либо налоговая система, либо просто кто-то сильнее придет и скажет, ну-ка там, что у тебя, кто тут временная слазь, да? Определенным образом во втором доме мы понимаем, что такое мое. Что такое не мое, мы понимаем гораздо позже, в восьмом доме, в Плутоне, что такое чужое. Когда мы докатываемся до чужого в осознавании своего, вот тогда становится весело. Определенным образом каждая карта проходит, олицетворяет собой этап понимания человеком жизни такой, какая она есть. Считается, что жизнь была определенным образом устроена, и древние знали лучше. Ну, если бы они были лучше, они бы жили дольше, да? А так нет, мы вроде как бы живем лучше, и интернет у нас есть, а у них нет, они не додумались. Вот, зато они додумались, ну, у них больше времени было за счет того, что интернета у них не было, у них было больше времени. Они додумались до того, что на самом деле мир, наверное, устроен вот таким образом. То есть, если долго смотреть на мир, начинаешь замечать соответствие. И вот эти соответствия у нас с вами складываются в эту систему, которая работает чуть больше, чем полностью. Ученые, которым нужно прям вынь да положь все доказать, они сомневаются в этой системе, потому что что-то там очень много там сложного, и изучить это нельзя, потому что каждый человек понимает это по-своему, каждый человек понимает символику по-своему, и каждый человек по-своему эту символику реализует в своей собственной жизни. И договориться очень сложно. Это вот можно сказать, что ну, вас фиг поймешь, вы гуманитарий. Да? Вот. А вот мы физики, химики, у нас все вот зарегистрировано, заформулировано, и вообще вот у нас все доказуемо. Все это хорошо, пока люди не докатываются до квантовой механики, и там уже говорят, ну, может быть, и все, но не все. Не совсем понятно, поэтому давайте будем догадываться. В общем, к чему я веду? Я веду к тому, что старший аркан можно изучать вечно, улучшать, гармонизировать свое понимание в жизни, в мироустройстве путем понимания этих самых старших арканов. С младшими арканами, с одной стороны, легче, с другой сложнее. Во-первых, там 4 стихии. Земля, вода, огонь и воздух. И с одной стороны, как бы они изображены в виде кубков, мечей, пентаклей и жезлов. Это усложняет. А с другой стороны, если вы хорошо понимаете, что такое 4 алхимические либо астрологические стихии, да, то вы понимаете, что это своего рода характеристики действий, определенного образа действий. Стихия – это 1/4 всего. То есть в каждом человеке есть 4 разных стороны. Физическая сущность – это пентакли. Желание жить. И, в принципе, желание – это то, что называется энергия. Да? Вот когда мы слышим, что на нас влияют какие-то энергии, да, это значит что? Это значит, что нам что-то хочется. Вот и все. Либо от нас что-то хочет кто-то, либо мы что-то хотим от кого-то. В общем, определенного рода энергии влияют на нашу жизнь. Поэтому, как у Цоя, да, стук, который зовет в дверь. Да? Ты берешь жезл и куда-то двигаешься. Почему? Потому что хочется. Потому что что-то тебя призывает. Либо оно хочет, либо ты хочешь. Жезлами пользуются в дороге, когда хотят чего-то добиться, достичь. Каким образом достичь? Нам помогают понять мечи, потому что мечи – это символика воздуха. Через воздух к нам приходит вся информация нам доступная. Ну, практически вся, за исключением небольшим. Информация к нам идет по мечам логичная, понятная, осязаемо осознаваемая. То есть свет, звук, да, это практически 95%. Свет нам дает представление о том, что находится вокруг. Звук дополняет это. Да? Есть еще обоняние, да? Запахи тоже по воздуху идут. Интуитивно
у нас меняется настроение. Мы определенным образом интуитивно ощущаем ситуацию, воспринимаем информацию уже какую-то эмоциональную. Да? Нам кажется что-то. Потому что нам вот что-то взгрустнулось, либо наоборот стало веселее, и определенным образом мы меняем свое отношение к ситуации. Это кубки, о них будем говорить опять же позже, как и о всех младших арканах. И физическая составляющая человека – это пентакли, форма, физическая форма. На самом деле часть этого мира, которой мы управляем с наибольшей легкостью. Ну, то есть, смотрите, очень простой пример. Что такое пентакль? Как сущность нашего мира. Вот вы – это вы, да, вот ваше физическое тело, оно такое все ваше, вы ощущаете себя собой. А потом вы берете так и у мастера по маникюру он отрезает кусочек ногтя, и вот он лежит, этот ноготь. Вот этот ноготь – это вы или уже не вы? Вроде бы как бы вы. А с другой стороны, уже как-то такие не очень, какие-то они вот противные, вот эти вот обрезки, да, и не хочется, чтобы это было вашей частью. Я уж не говорю про обрезки волос и прочее всякое такое. Да? Тем не менее, это и есть пентакли. Это физический мир, которым вы управляете, то есть ваше физическое тело – это не вы. Это та часть физического мира, которым вы управляете как сознание, находящееся в каком-то таком биологическом скафандре, которым вы управляете. Вот очень простой способ. Берете руку, смотрите на нее и понимаете, что это вы смотрите на руку. То есть вы что-то делаете, либо ваши пальцы что-то делают. В общем и целом, понимание материального мира состоит из 4 стадий. Да? Физическое, энергетическое, да, либо уровень желаний, ментальное, либо уровень понимания мыслей, что и как надо правильно делать, как крутить, вертеть этим мечом, научиться вертеть, которым еще надо. И, соответственно, мы еще что-то чувствуем при этом. Особенно, как если чуть выпьем, да, вообще очень остро чувствуем. Вот несправедливость какую-то, да, как это, спать не можем, как несправедливость какую чувствуем, как выпьем. Почему? Потому что алкоголь, он мечи ваши чуть-чуть затупляет, да, сознание притупляет, и вот эмоции начинают всплывать наружу, ваша внутренняя сущность начинает как бы говорить о себе. То есть, в общем и целом, одна из 4 частей человека обязательно отвечает за какую-то сторону общения с этим миром. И люди у нас с вами делятся на 4 основных типа личности. Я постоянно забываю, как они там холерики, сангвиники, флегматики, меланхолики. Да? Один другого хуже. Ну, может, это просто то, что я вообще, в принципе, людей не очень люблю, да, поэтому как-то... Вот, это шутка, конечно. Вот, но в общем и целом, каждый человек в какой-то большей мере, либо в какой-то определенной ситуации начинает проявлять одну из своих 4 четвертин. Выпячивает ее вперед, ту сторону, которая удобнее. Допустим, на работе общаться с людьми гораздо удобнее по жезлам. Потому что от вас что-то хотят, ну и вы тоже говорите, а я вот не хочу это делать. Я, допустим, на обеденный перерыв хочу, потому что я кушать хочу уже. У меня положено по трудовому распорядку. Хочу и все тут. Но когда речь заходит о деньгах, да, если начальник вам говорит, ну ладно, давай, я тебе 2 оклада, и ты работаешь сегодня без обеда. Это уже другой вопрос. Мало ли, что вы там есть хотите, это уже несущественно, это уже не важно, это уже ходит на задний план. И вы начинаете думать. А если если вы говорите, нет, мне вообще эти деньги, я за идею работаю, поэтому деньги свои грязные спрячь, проклятый капиталист. А он вам говорит, я тогда тебя уволю. Это уже что? Это уже мечи. Это уже, скажем так, силовое действие, да, этим уже контейнерные перевозки сельской местности занимаются, да, этим, скажем так. Ну и по кубкам мы все это дело еще с вами еще и чувствуем определенным образом, испытываем какие-то эмоции, нам это нравится или не нравится. Причем некоторые вещи мы даже понять не можем. Почему оно нам нравится? Вот не нравится и все. Да? Что характерно? В разных ситуациях у нас включаются вот разные четверти нашего характера.
и карты Таро младших арканов могут нам подсказать, что в такой ситуации нам лучше действовать вот так, либо наоборот, от нас потребуется вот это, поэтому будь бдителен, товарищ, потому что они там все не дремлют. Они тебя там, я не знаю, что, опасности, да, они же поджидают, да, эти самые опасности. Как же так? Вот. В общем и целом, люди, которые встречаются на вашем пути, будут соответствовать определенному типу поведения, эмоциональный, интеллектуальный, физически какой-то такой меркантильный, да, либо, наоборот, очень даже такой бодрый, веселый и задорный, политически активный, как Д'Артаньян, да. Потому что, будь он не ладен, жили нормально, спокойно, 3 мушкетера, пока не появился этот товарищ, да, с шилом в одном месте. А он как раз был вот по жезлам. Ему вечно что-то хотелось. То Констанцию Буанасье, то отомстить за нее. Понимаете? Вот. Так что, в общем и целом, эти карты будут нам подсказывать, каким образом нам стоит себя вести, либо от чего там стоит поберечься. Почему? Потому что современное общество тоже устроено определенным интересным образом. И этим интересным определенным образом вроде бы кажется, это какое-то устаревшее, да, вот эти крестьяне, горожане, дворяне и духовенство, 4 стихии, да, как 4 хоббита. Как-то это несовременно как-то все. Тем не менее, если мы внимательно посмотрим на устройство современного общества, подавляющая часть людей у нас работает с 8 до 5, как несчастные шудры, рабочая прислуга, офисный планктон, хоть и с айфонами, но все равно просто создающий какой-то продукт. Есть торговцы, земледельцы, вайши, которые крутятся и говорят, так, давай тут что-нибудь замутим, да, там как-нибудь это, ты туда купи, продай, в общем. Смотришь, они уже ИПшники, а не просто на зарплате у кого-то, либо там уже хозяин какой-то своей фирмочки. А если у тебя есть фирмочка и 2-3 там работника, какие-нибудь швеи, да, либо там, я не знаю, какие-нибудь там посыльные, либо водители с этими самыми с фурами, ты уже начинаешь ими управлять. Ты уже не просто там этот самый, а управленец. Руками водишь, руководитель, кшатрий, воин, который говорит, иди туда, делай это. Командует, значит. Вот. А как сделать правильно? Как правильно командовать, чтобы внезапно не лишиться всего своего богатства, которое накопил непосильным трудом твоих подданных? Если ты умный, то ты можешь сказать, вы знаете, дорогие товарищи, как устроено все это общество. У нас есть 4 класса. Пролетариат, который там угнетаем, буржуазия, которая паразиты, понимаешь, все соки из этого пролетариата. В общем, есть брахманы, умные люди, которые могут быть без гроша, как Карл Маркс, но если у тебя есть хороший, правильный там вайши, да, допустим, как Фридрих Энгельс, который был ровно тем самым капиталистом, который спонсировал этого самого Карла Маркса. Интересно, если бы он знал, чем это все кончится, стал бы он его спонсировать. Тем не менее, наше общество до сих пор устроено вот таким вот интересным образом, и карты Таро тоже это отображают. Если понимать, как устроено это общество, вы поймете, что от вас хотят в данный конкретный момент времени, там, по пентаклям, по жезлам, по мечам, либо по кубкам. Вот. Об этом тоже будем говорить. Ну и, собственно, принципы работы Таро, да? Да, принципы работы с Таро. Что у нас по времени? Более или менее. Колода. Про колоду я уже сказал. Да? Как выбирать колоду? Да выбирайте, как нравится. Но после того, как более или менее поймете, как устроено Таро в принципе. Понимание принципов – это тот самый базис, на котором вы можете строить свой дом, как уже вам нравится, в какую угодно сторону. То есть есть базис, есть, скажем так, одна основная дверь, самая удобная, через которую мы можем зайти в помещение Таро. Это дверь под названием колода Уэйт-Смит. Да? Об этом я уже говорил.
Вы спросите, а как же так? А есть же великолепная колода Алистера Кроули, загадочная, мистическая, и там можно ездить голый на этом самом семиглавом звере. Ну, пожалуйста, кто же вам запрещает? Но если вы попытаетесь зайти через колоду Алистера Кроули в помещение Таро, это будет все равно, что лезть в очень такую интересную, резную, витражную форточку. Сложно и неудобно, и не факт, что получится. Зачем, если рядом такие широченные двери? Да? Есть Папюс, есть Марсель. Марсель – это вход через замшелый подвал, там, где призраки прошлого, а Папюс – это какой-то там нужно сложно лезть там, опять же, через чердак, продираясь, искать, решать какие-то головоломки. Ну, в общем, тоже как-то не очень. Зачем, если есть удобная, понятная дверь под названием Райдер Уэйт? Так что выбирайте колоду какую угодно после того, как изучите Артура Эдварда Уэйта. Более того, если вы будете выкладывать в школьной группе, если будете выкладывать какие-то свои расклады, ну, как делаешь расклад, фоткаешь, высылаешь, говоришь, девочки, не могу понять, что он от меня, этот паразит, хочет. Вот. Если там будет Уэйт Смит, да, то есть наша стандартная колода, это все равно, что вы пишете печатными буквами. Вас все сразу понимают. Они сразу раз видят. Сразу чувствуют. То же самое, что чувствуете по большому счету вы. Ну, почти то же самое. Но если у вас будет какая-нибудь красивая колода, допустим, вот та, которой я работаю, это работа Golden Art Nouveau, она там такая в стиле Висконти Сфорца с позолотой, да, но современной такой визуальной стилистикой. Пока там просмотришь, что там как за этими красотами, как бы вся интуиция уже говорит, все, я пошла спать. Да? Потом можете работать какой угодно красивой колодой, если вы хорошо помните основы. Поэтому сначала основы. Рабочее место, аксессуары. Рабочее место должно быть, самое главное, удобным. Как скатерть с мистическими знаками, свечи, камушки, пирамидки хрустальные, бюст Рамзеса или Карла Маркса, как угодно, кого угодно. Главное, чтобы было удобно и помогало вам сосредоточиться на работе. Если вы чувствуете, что как-то вот этот Рамзес на вас смотрит не очень одобрительно, ну, уберите его там куда-нибудь, там, поверните лицом к стенке, и просто стол чистый будет окей. Лучше всего, конечно, какая-нибудь скатерочка. Я пользуюсь этим самым, таким, не знаю, как вам смогу показать или нет. Сейчас, наверное, вряд ли. Можно попробовать, если, конечно. Я пользуюсь чем? Я пользуюсь, допустим, таким вот ковриком. Я не уверен, что у меня получится. Ага, получится. Я пользуюсь вот таким вот ковриком, который помогает. Не очень хочет он увеличиваться. Но суть в том, что он вроде бы резиновый, обычный, да, света маловато на этой камере. Он вроде бы обычный, он такой, как бы волокно, а здесь и резинка черная просто, да. Чем он хорош? Тем, что карты на нем очень легко берутся карты. Положил и взял, положил и взял. То есть на просто там каком-нибудь гладком черном столе, особенно если у вас длинные ногти, как-то вот не очень. Просто чистый стол, это приятно, но не очень это самое. А какая-нибудь такая, что-нибудь войлочное, либо пробковое, либо еще что-нибудь, что угодно. Рисунок любой, хоть, не знаю, хоть там с голыми женщинами на семиглавых зверях, что угодно может быть. Тасовать, как перемешивать колоду Таро. Проще всего, как я делаю. Все равно буду спрашивать. Я раскладываю на 5
этих самых, на 5 кучек. Раскладываю, пока не закончится колода. Потом я их собираю в любом порядке. Могу эту взять, могу эту взять. Вот так вот. Потом вот так и вот так. И вот так у меня уже вся колода как бы перемешана. И пока я с клиентом общаюсь, я на автомате постоянно ее перемешиваю. Более того, как только я беру колоду в руки, у меня на автомате уже начинает это как-то вот это вот так вот перемешиваться. Если вам скажут, это неуважение, что это ты, пан Роман, карты Таро перемешиваешь, как обычные игральные карты. Мне так удобно. Вот и все. Если удобно, то хорошо. Как-то так. Дальше. Давайте вернемся. Окей, хорошо. Вернул назад микрофон. Дальше что? Что мы еще можем сказать? Давайте, наверное, вернемся опять же к презентации. Потому как там план. В общем, рабочее место и аксессуары могут быть такими, какие вам нравятся. Если вам это помогает, если вам удобно работать под музыку, какая-нибудь там, я не знаю, что угодно. Если это помогает вам найти рабочее состояние, что такое рабочее состояние? Рабочее состояние – это когда вы чувствуете в себе не столько разделение, сколько объединение сознательного и интуитивного, то есть разума и вот этих самых эмоций. Когда вам что-то кажется, вы не можете понять, почему вам это кажется, но вы это замечаете. И тут самое главное найти баланс. Так, чтобы не впадать совсем в мистику, и так, чтобы не угробить вот это мистическое внутреннее разумным объяснением. Что пан Роман сказал, что башня – это не так страшно, значит, наверное, не так страшно. Но если вам страшно, значит, наверное, все-таки может быть. Одной из ключевых фраз, одна из ключевых фраз для меня, допустим, в работе, это рабочее состояние. Это тогда, когда, если вам кажется, вполне вероятно, что вам не кажется. Вы понимаете, в чем вот невысказанное это вот ощущение? Вы никогда его не поймете полностью. Почему? Потому что есть что-то такое, что вы можете понять, а есть что-то такое, что объяснить, понять и рационально представить не представляется возможным. Почему? Ну, вот мне так кажется. Вот с этим надо уметь работать. Поначалу страшновато, потом привыкаешь, потом, ну, как бы это просто становится твоей частью. Потом ты просто думаешь. А я вот, наверное, вот в магазине были пару дней назад с женой, да? И вот она подводит меня к отделу, к которому она обычно старается меня не то что не подводить, она меня оттуда отгоняет обычно. Это всякие там какие-то сладкие штуки. Какие-нибудь там бисквитики и прочее всякая вот эта вся очень вкусная, но очень вредная ерунда. И тут она сама тычет пальцем в какой-то такой в бисквитик, не самый химический, да, такой более или менее приличный, да, говорит, вот, я говорю, ну, я знаю, я люблю такой, да, ну, ты же понимаешь, ты же сама говоришь, что нельзя. Она говорит, надо взять, наверное. Я говорю, ну, надо, давай возьмем, что ж, какой дурак будет. Отказываться. Но мы в гости не собирались. Понимаете? А она обычно этот там рулетик, бисквитик берет в гости. Я говорю, ну давай, мы в гости вроде не собирались. Взяли, непонятно зачем. Ну, кажется, что это вроде как правильный поступок. Хотя вроде бы головой, понимаешь, неправильно. Это кило, мега, гигакалорий. Да? Это вредно и вообще. Сахар, белая смерть. Да? Вечером к нам приходят в гости внезапно, нежданно, негаданно. И рулетик очень кстати. Вот это и есть рабочее состояние. Когда вы не понимаете, почему вы это делаете, но глубоко внутри чувствуете, что это правильный ход, даже если он кажется вам изначально каким-то неправильным, но с другой стороны он кажется правильным. Еще раз, объяснить рационально это невозможно. Но через там пару сотен раскладов, я думаю, те, кто уже сделал пару сотен,
Все уже говорят, да, что-то такое вот оно, такое вот есть. Надо сказать, что через пару тысяч и через пару десятков тысяч раскладов понятнее не станет. Возможно, я вас этим чуть разочарую, но порой мне кажется, я не знаю, почему оно так получается, но оно так получается. Если вы в это верите, с оглядкой, с оговоркой, что, может, все-таки лучше спросить у клиента, точно нам кажется или нет, вы начнете замечать, что ваше это чувство иногда вас подводит, что тоже нормально. 100% угадывать всегда, ну, не бывает такого. Поэтому консультируйтесь с клиентом. Клиент приходит к вам на консультацию. Это не значит, что он все время, скажем так, будет сидеть с вытрященными глазами и расставленными ушами и будет внимать всему, что вы там лепечете. А если клиент молчит, вы начнете лепетать, потому что непонятно, что ему говорить, если он молчит все время, как памятник. Но если он говорит с вами, вы начинаете с ним беседовать, и обычно ваши вот эти интуитивные объяснения этих средневековых символов, античных символов, внезапно начинают объясняться событиями жизни клиента, если он вам их рассказывает в чем-то. Таким образом, вроде получается, что 25% вам рассказывает клиент, но выводы в 70% того, что вы говорите, делаете вы на основании карт Таро и его рассказа. Как это работает, объяснить невозможно, но я думаю, что если бы это возможно было объяснить, скажем так, задокументировать, перепроверить и получить схожие результаты, это стало бы наукой. Те из вас, кто до сих пор считают там, Таро, тарологию наукой, либо астрологию наукой, либо там алхимию, кабалу и прочие сфероты научным подходом, это не научный подход. Но это не значит, что он не работает. Есть много другая рацио на свете того, что неизвестно нашим мудрецам, Эйнштейнам и прочим всяким нейсамборам. Короче, с клиентом надо работать. Основной принцип работы с картами Таро говорят не карты Таро. Говорит человек, гадает человек. Карты Таро – это символы, которые выпадают почему-то в определенном порядке, хотя вы их тщательно перемешали, 78 карт, каким-то образом выпадают в встроенный рисунок, который объясняет ситуацию клиента. И если вы делаете, допустим, кельтский крест, то получается интересная штука. Когда клиент вам объясняет свою ситуацию, а вы смотрите на этот кельтский крест еще до того, как вы начали клиенту что-то объяснять, вы видите, как он вам рассказывает про эти карты, то, что вы про них уже знаете. Как так работает? Ну, как-то так оно работает. Вот. Я за 25 лет что-то как-то так... Ну, я понял, что это работает, но не очень понял, почему. Наверное, потому что есть совпадение, то, что Карл Густав Юнг назвал синхроничностью. То есть, что-то вот как-то так совпадает. Алис спрашивает, как в таком случае корректировать вопросы от вопрошающего, если идет, покажется, совсем другой вопрос? Ну, тут сложно сказать. Во-первых, вы должны искренне пытаться помочь вашему клиенту. Если клиент спрашивает что-то конкретное, вы должны понимать, что ему нужно ответить что-то конкретное. Но если вы видите в картах Таро, что там что-то такое, что уводит его в сторону, вам нужно ему это озвучить. Мало ли что ему там хочется, не хочется. Карты Таро – это кроме того, что, скажем так, иллюстрация будущих событий жизни клиента, но если вы работаете определенным образом и допускаете, что ситуация может пойти так и вот так, что будущее многовариативно, оно как дерево, да, как то самое древо жизни, человек может выбрать любую веточку на этой развилке. И некоторые веточки, они так удивительно одинаковые, очень похожи и отличаются там только, скажем так, интуитивным решением клиента налево пойти, либо направо пойти. Да? Вот та самая символика. Обязательно что-то где-то потеряешь, обязательно чем-то нужно платить за то, что ты получаешь хорошее. Вот. Ваша задача понять изначально, чего клиент хочет, с чем он пришел, с какой проблемой. Порой бывает так, что он вам
что-то говорит, а вы понимаете, что проблема его не в этом. Что проблема может быть в нем самом. И самые худшие, самые сложные, самые неприятные клиенты – это абсолютно уверенные в себе люди, которые думают, что они четко понимают, что они что-то там лучше тебя понимают. Нет, вы мне вот не надо эту вот, пан Роман, там, вот эту ересь нести, вы мне просто скажите, отпустят меня в отпуск или нет. А то, что это зависит от действий клиента, им слышать не хочется. Им просто хочется знать, что там будет завтра и куда бечь, куда нести деньги. Вот. В общем, достаточно часто, особенно по поводу цены работы, вот мы чуть-чуть перескочим, потому что будут вопросы все равно, как формулировать цену своей работы, сколько стоит консультация, да? Сколько за расклад берете. Ну, во-первых, надо разделять. Либо вы таролог и занимаетесь этим профессионально, пусть и начинающий таролог, тогда у вас может быть фиксированная ставка. Либо вы таролог-любитель, который занимается основной работой на работе, а вечером, скажем так, пытается понять, как это работает на любительском уровне и помогает каким-то людям по доброй воле, ну, принимает принцип того, что любая работа, особенно качественная, должна быть оплачена определенным образом. В таком случае, если клиент вам, наоборот, помогает разобраться в непонятных пока для вас картах Таро, то есть вы на нем тренируетесь, как неопытные татуировщики, очень задешево, да, либо там за стоимость материалов, делают какую-то кривую татуировку клиенту, которому просто хочется сэкономить, там, да, либо наоборот хочется помочь начинающему татуировщику, а потом вот этот портак перекрыть чем-нибудь там, какими-нибудь японскими розами, да, или еще чем-нибудь таким темным, плотным, чтобы не было видно, что там Мася любит Васю, да, вот, неважно. Вы должны понимать, что уровень высоких цен приводит к вам умных и понимающих клиентов. Уровень низких цен приводит к вам людей, которые говорят, не, ну, мне вся эта астрология, высокая философия до едного месяца, да, как в Польше говорят. Вы мне просто скажите, какие мысли, чувства и действия ожидают меня завтра от этого индивидуума. Вот. Потихонечку вы начнете поднимать цены, желая отсеять людей, которые приходят с банальными вопросами. Самые интересные вопросы, самые интересные консультации, где можно 3-4 часа разговаривать без истощения. Это люди, которые на самом деле богатые, и которым там 200-300 евро – это такое. Говорит, давайте еще полчасика с вами поговорим, я вам еще 100 евро перекину. Ты такой думаешь, так я уже говорить не могу, у меня уже горло болит, да и как-то тут и так интересно говорить и без денег. Потому что люди спрашивают о смысле жизни, о философии, о том, как устроен мир и прочее, прочее. Так что уровень цен – вещь неформулируемая, но если вы работаете прямо тарологом, тогда берете свою рабочую неделю, разбиваете на часы, смотрите, сколько вам там нужно для окупаемости вашей рабочей недели, чтобы в ноль хотя бы выходить. То есть простая бухгалтерия. Затраты там на час, на прочее, прочее. Выше уровнем, когда вы уже будете чувствовать, что у вас там 5, 10, 15 лет работы, вы уже можете формировать себе цены с потолка. Просто потому, что вы чувствуете, понимаете, что больше вам не заплатят, а меньше как-то уже не солидно. Вот. Ну или если у вас серьезный опыт работы, у вас распиаренный там инстаграмчик, допустим, и к вам ломятся толпы людей, и вы уже от них устали, и вам уже как-то не очень, ставите ценничек повыше, и толпа людей сразу становится в 3 раза меньше. И вы вздыхаете свободнее, зарабатываете столько же, но работаете как-то уже в более таком спокойном, в более
скажем, ну как, в более правильном режиме, скажем так. Установить его каждый может себе только через несколько лет напряженной работы с пониманием того, как это само выравнивается. Там нет конкретики, это нужно самостоятельно изучать. Как лучше работать начинающему, с прямыми или перевернутыми? Окей, отличный вопрос. Я его ждал, но не ждал так быстро. Хорошо, что чем раньше, тем лучше. Начинающему проще работать с прямыми и перевернутыми картами. А как лучше работать? Лучше работать только с прямыми. Это сложнее, но это результативнее. Это пробустит ваш, скажем так, подъем в таро в 3, в 4, в 5 раз быстрее, чем работа с прямыми и перевернутыми. Изначально я учил работе на прямых и перевернутых, хотя сам давно уже работаю только прямыми. Надо сказать, что по итогу я пришел к выводу, что, наверное, стоит сразу учить работе с прямыми картами. Почему? Потому что потом все равно приходят и спрашивают, а вот я не понимаю. Приходится объяснять, что в каждой карте есть не только плюс, но и минус, не только минус, но и плюс. Просто некоторые карты нарисованы более негативно, а некоторые более позитивно, потому что какие-то принципы в жизни для человека в принципе в большинстве случаев нравятся больше. Например, кубковые карты по большому счету позитивные и чаще всего нравятся, потому что они говорят о согласии, о единении эмоций, пусть даже и неприятных порой эмоций, пусть даже неприятным способом, да? Но это более или менее о объединении. И это воспринимается легче. Поэтому карты кажутся позитивнее, хотя в них есть и позитив, и негатив. А вот мечи воспринимаются чаще негативными. Хотя умные люди говорят, а что ж тут негативного? Если нужно просто сесть и подумать. Но когда вы общаетесь с любимым человеком, вот это вот «давай сядем и подумаем», «нам надо поговорить», проработать наши психологические зажимы и детские комплексы, сразу чувствуешь себя как вот такое вот, как бы с двойки мечей. Подождите, да, не надо, не хочу. Поэтому и кажется, что думать это не очень приятно. Ну, с точки зрения карт Таро думать, да, это в самом деле сложно, непонятно. Так что лучше работать прямыми картами сразу. Я буду вам объяснять, как это делается на протяжении всего курса. Это на самом деле очень простой принцип. Дождь, ну вот легче всего он выражается словом. Вернее, таким примером. Если бы была карта «Дождь», это было бы очень просто. Это хорошая либо плохая карта? Ну как? В зависимости от того, что вы хотите делать. Если собирать грибы, карта хорошая. Либо рыбу ловить тоже, ну как бы в дождь рыба ловится хорошо. Но если вы собираетесь загорать, карта не очень хорошая. То есть, в принципе, каждая карта, она либо подходит к ситуации клиента, либо не подходит. Либо подходит определенным образом, либо вроде бы как бы да, но есть нюанс. А нюанс есть всегда. Поэтому каждая карта в каждой конкретной ситуации будет звучать чуть-чуть по-другому, чуть-чуть иначе. Причем даже в одной и той же ситуации у разных людей одна и та же карта может звучать диаметрально противоположным образом. Поэтому изначально заучить все негативные либо все позитивные значения там шестерки вилок какой-нибудь волшебной колоды Таро, да, кухонной посуды не получится. Просто потому, что либо вы понимаете смысл, либо вы видите его только с одной стороны. Только с черной, либо только с белой. Расклады. По поводу раскладов я использую буквально 4, 5, 6 раскладов. Я не приверженец того, чтобы для каждой ситуации иметь определенный расклад. Я приверженец того, что расклады есть универсальные, и если вы понимаете карты Таро, то вам порой даже и расклад-то особо не надо. Если вы видите, какие карты выпали, то вы понимаете в общем и целом, что ну как-то так это не повезло. Да? Либо наоборот, ух ты, ничего себе, вот бы мне такое. Да?
В общем и целом есть расклады, которые проясняют ситуацию в общем и целом, отвечают на какой-то заданный вопрос, позволяют человеку выбирать то, либо то, что ему больше нравится, либо что ему будет полезней, либо проясняют мысли, чувства, действия, да, его оппонента. И неважно, кто этот оппонент. Директор предприятия, либо суженый, там, контуженный. Понимаете, дело в том, что каждый расклад можно применить к абсолютно любой ситуации, если понимать, что этот расклад универсален. Я приверженец универсальных раскладов. Это как инструмент, которым можно сделать все. Это как ключ гаечный, который может открутить любую гайку любой машины, а не вот этот вот. Приехала машина Peugeot, мы берем набор гаечных ключей для машин Peugeot. Приехал Mercedes, берем гаечные ключи для Мерседеса. Карты Таро и расклады – это универсальные гаечные ключи. А колода Таро Уэйта – это универсальная колода на все случаи жизни. Расклады типа Кельтский крест, Выбор, Вокзал для двоих, любого рода триплеты, либо просто три карты, либо там совет карт – это универсальные ключи, которые помогут вам открыть любую ситуацию, открутить любую гайку и прикрутить туда, куда надо, чтобы не отпало то, что не надо. Вот. В общем и целом примерно так. Вебинар, надеюсь, все посмотрели. Да? На вопросы потихонечку буду отвечать в ходе всего курса. Они у вас будут возникать, когда мы будем эти же самые расклады, о которых я говорил на вебинаре, рассматривать на реальных примерах из реальных там, ситуаций. Есть очень смешные ситуации, есть там грустные, печальные ситуации, но тем не менее, все они достаточно жизненные. Колода для себя, своей семьи должна быть отдельной от клиентов. А вам как кажется? Вот если вам кажется, что, наверное, лучше разделять, что вам мешает купить две колоды? Я думаю, что это только лишний повод еще колод себе прикупить. Тут, как правило, любители Таро, они очень любят там еще колоду, еще колоду, еще. Вот. Я, к сожалению, после 25 лет увлечения картами Таро, я пошел по этому протаренному, но очень скользкому пути, и вот ко мне недавно одна колода приехала, потом сейчас еще одна там где-то в Штатах печатается. Ну, я, правда, любитель классических колод, поэтому... Тем не менее, да, есть колоды, которые вам нравятся больше, у них атмосфера другая, там Таро богемских котиков, допустим, да, она какая-то более приятная такая. Главное, чтобы там была символика созвучная с Таро Уэйта. Пока на начальном уровне для изучения систем. Когда вы к системе привыкнете, вы уже будете видеть, где какие колоды каких-нибудь там этих самых марлезонских балетов и прочих там этих самых страшных лесов, что, оказывается, авторы просто по-своему поняли Уэйта. И либо вам подходит это видение, ну, допустим, хорошо, это тоже может быть, либо не очень. Есть колоды, которые определенным образом удобны для работы на определенную тематику. Допустим, та же самая Монара, да, отлично ложится на вопросы личной жизни, потому что в ней как раз личная жизнь в основном и рассказывается. Я не могу сказать, что это идеальная колода для личной жизни, просто потому что это скорее женский взгляд на ситуацию, так как его понимают мужчины. То есть там завязано через рукав. Тем не менее, там есть астрологические совпадения, соответствие, вернее, да, астрологическая символика, плюс достаточно приятная визуальная тематика от талантливого художника. Поэтому вот этой колодой я пользуюсь. Но в основном это Void. Универсальный ключ для всех дверей. А на какую тематику работать? С кем работать? Ну, у вас может быть рабочая колода и своя любимая. Как работать со случайно выпавшей, стоит ли ее считать как подсказку? А как вам кажется? У меня есть моменты, где я перемешиваю колоду. Это обязательно у всех. Если у вас не выпадало
карта из колоды Таро, значит, вы очень-очень-очень-очень начинающий человек. А вот. Если она выпадает, и вам по барабану, ой, выпала, спрятала, да и все, значит, не надо обращать внимание. Но если вам кажется, что что-то как-то она вот на каком-то слове от клиента выпала, да, что он говорит, я не знаю, это такая неожиданность, и хлоп, у вас выпадает башня. И вы так, о, галочку себе там ставите. Так. Наверное, что-то такое, на что рассчитывал клиент, внезапным образом может как бы не соответствовать реальности, да. Может что-то пойти не так у клиента. Но это не значит, что это уже ответ на все вопросы. Это значит, что это стоит иметь в виду где-то там. И, возможно, эта карта всплывет. Может, и не всплывет. То есть, я не придаю такого глобального значения выпавшим картам. Но если внезапно 2 раза выпадает карта, пока вы перемешиваете, это уже звоночек. Я уже обязательно обращаю внимание на вторую выпавшую карту. Если же в 3-й раз выпадает какая-то карта, то я начинаю понимать, что, наверное, у меня что-то с руками не то, потому что я криво тусую колоду, у меня выпадают карты из колоды уже как бы на постоянной основе. Ну вот, как-то так. Смотреть дно колоды, спрашивает Наталья. А как вы считаете? Опять же, если у вас есть привычка смотреть дно колоды, во-первых, спросите у себя, а почему она у вас такая? Это привычка. Ну, то есть, демонстрирую, да, опять же, уже знакомая ситуация. Так, есть, да? Что такое дно колоды? Ну, вот вы перемешали колоду. Так, чаек берем. Это чай, а не то, что вы подумали. Собственно, так, сюда перемешали. Вот дно колоды. Это такое. Вот вы делаете расклад. Одна карта, вторая карта и третья карта. Да, вот они ответят на все ваши вопросы, которые вы зададите. А потом вы откладываете колоду в сторонку и начинаете работать с этими картами. Так вот, иногда, если вы там задумались, что-то там с клиентом заболтались, да, абсолютно неважно, что это за карты, вы можете случайным образом колоду положить вот так. И ух ты, а тут у нас карта какая-то, да, и что? И уже ее сложно выщелкнуть из сознания. Она уже там есть. Ну и, соответственно, надо ее как-то пришить к раскладу. И каким-то образом человек это пришивает, делает это так, как ему нравится. Ну, то есть, особенно обратите внимание вот на того человека, с которым вам придется каким-то образом договариваться, торговаться, узнавать у него, чего он хочет. Вот, и, соответственным образом, ему там что-то тоже предлагать из своих желаний. И эта карта будет пояснять, либо дополнять, либо давать совет, либо предупреждение. Все в зависимости от того, как вам это нравится. Несистемные карты трактуются несистемно. То есть от балды. Как Бог на душу положит, как вам кажется. Я временами трактую, временами не трактую. Но чаще дно колоды. Просто некоторые люди уже на постоянной основе начинают смотреть это дно колоды. Почему? Потому что им 3 карт мало. Потому что они не могут понять, как 3 картами объяснить ситуацию человека. Ну, давайте еще сюда посмотрим. Либо еще дополнительные карты достанем. Пока не выпадет карта, которая, ну, конечно, ждет вас любовь, встреча с ним. Ну, то есть, скажем так, старайтесь работать с системным раскладом. То есть, 3 карты, значит 3 карты. Но если уже какая-то карта выпала, ну, добавляйте, как вам считается нужным, правильно. Просто потому, что если вы не будете это делать, а вам кажется, что это надо делать, это вам будет мешать работать. Это будет вас царапать за сознание и будет говорить, а вот, наверное, та карта, вот, наверное, что-то я не договорила клиенту, вот, наверное, что-то как-то. Поэтому лучше сразу сказать, и как бы все, с глаз долой и из сердца вон. Что интересно, если вам действительно это мешает, и вы действительно этим пользуетесь, это будет работать хорошо. Ну, то есть, на самом деле, эта карта будет что-то советовать, либо о чем-то предупреждать.
Почему я не пользуюсь, не смотрю дно колоды? Потому что я в плане каких-то своих действий, я порой зануда, я всегда колоду кладу рубашкой вверх. Ну, так сложилось у меня. Имеет значение, какой рукой достаются карты из колоды. А как вам кажется? Ну, то есть, если вам важно, доставайте. Считается, что важно. Почему? Потому что левая рука отвечает за интуицию. Поэтому только левой рукой берем. Иначе то, что мы правой рукой достанем, это слишком умное, слишком разумное. Интуиция не будет с вами говорить. Ну, это такое, как бы. Я всегда достаю правой рукой просто потому, что мне так удобно. И все. Причем всегда беру сверху. Почему? Потому что у меня колода и так хорошо перемешана. Я отчетливо уверен, что она у меня хорошо перемешана. Поэтому брать из середины колоды будет вопрос, а из середины брать либо сверху. Ну вот. Можно из середины. Если таким образом вам кажется, что это как-то более случайная карта, более мистические энергии направляют совсем-совсем случайно уже, что это не вы там из рукава что-то вытащили специально. Вот. Ну, опять же, это вы должны прочувствовать лично. Если вам какой-то подход кажется правильным, успокаивает вас и помогает избавиться от лишней тревожности, сомнений в своих этих самых, ну вот, окей. Если вам помогает при этом мантры читать, либо жечь палочки-вонялочки эти, ну, извините, с благовониями, да, эти вот палочки, свечки какие-то там ароматические, либо черные каббалистические страшные свечки, купленные у очень умелых рукодельниц. У меня есть такая одна, между прочим, могу посоветовать, там чуть попозже. В Калининграде живет. Вот. Если вам это помогает, окей. Сомнительно, ну окей. Ну, то есть, если работает, и почему нет? Как-то так. С какой колодой, с новой колодой нужно делать перед работой какой-то ритуал? Ритуал у меня один, с любой колодой, с новой, со старой. Я перед работой мою руки. Потому что если руки не мыть перед работой, ваша колода придет в жалкое состояние по краям буквально там через месяц. У меня вот этой колоде 2 года, да, она еще вроде как бы, ну, уже так. Уже хочется новую. Ну, я идеалист в некоторых планах, вернее, перфекционист. Но в плане того, что колода должна быть как новая, это уже ближе к идеалисту, да, это уже скорее хочется, чтобы все было идеально. Не то, чтобы там перфекто, да, а скорее идеально, чтобы как вот с нуля. Ну, опять же, это ритуал, который я считаю нужным. Неважно, новая колода или нет. С новой колодой я обязательно делаю одну очень простую штуку. Я пересчитываю все карты. Просто потому, что бывает, что может не доставать одной карты, либо быть одна, там, две лишние. Плюс я убираю лишние карты, которые белые карты. Так называемые белые карты – это карты, которые вот тут стоят у меня. В каждой в колоде есть одна заглавная и одна какая-то еще. Почему? Потому что стандартный полиграфический лист вмещает 80 таких вот прямоугольничков. И, соответственным образом, две лишние. На них печатают там данные по полиграфии, название колоды, либо как Ло Скарабео что-нибудь там рекламное. Вот. Можно их использовать как белые карты, которые говорят, ну, это вообще страшная тайна, и тебе это знать не положено. Но я стараюсь как бы такие карты не использовать. Эта карта называется бланка, да, или белая карта в переводе с итальянского, которая говорит о том, что неизвестно. Вот, в общем и целом примерно так. Я работаю стандартной 78-карточной колодой, формула 22, 40, 16. То есть там, в принципе, есть все ответы на все вопросы. Ну, как нам кажется. Может быть, это не идеальная система, но тем не менее работать ей достаточно удобно. И на раскладах вы увидите почему. Потому что символика в самом деле очень широкая. Основной главный принцип работы, как я вам уже сказал, да, уже не раз сказал, главное, чтобы это было для вас удобно. Если процесс работы с картами Таро, гадание, консультирование,
протекает без сучка и задоринки. И если колода не слишком большая, и у вас там просто растягиваются пальцы, и вы не можете ее перемешать, либо наоборот, она какая-то слишком маленькая, вот из этих жестяных баночек противных, ужасных, ну, это мне вот неудобно, потому что это вот перемешиваешь, как вот я даже обычную игральную колоду перемешивать толком не могу, потому что там карты какого-то неторошного формата. Вот обычно ло-скорбеевский формат 6 на 12 примерно. У US Game Systems чуть-чуть шире, там не 6, а, по-моему, 6,5 на 12, что-то такое. Вот. Главное, чтобы у вас был большой стол, удобная скатерть, нормальное освещение, чтобы нормально было видно клиента, чтобы с ним можно было общаться, разговаривать, чтобы он вам не был противен. Потому что если вы понимаете, что он какой-то паразит, то лучше с ним не работать. Ну и само собой, работать не надо с людьми с ментальными отклонениями, с душевнобольными, с беременными нежелательно работать, потому что у них непонятно, в какую сторону прыгают эмоции из-за гормонального фона. Еще расстроишь чем-нибудь, обидишь. Фу, не надо. И вообще беременным лучше думать о том, фокусироваться на реальном мире физическом, потому что у них задача привести душу в физический материальный мир. А карты Таро, они заглядывают в мир идей, который египтяне называли миром мертвых, потому что там все, что не живое. Живое вот оно здесь, а все, что не живое, оно там, мертвые в том числе. Какие-то идеи, какое-то все время, все, чего уже нету, и все, чего еще нету, оно находится в мире неживых. Ну и мы переводим это как мир мертвых, да? И книга мертвых – это книга всего того, что не имеет отношения к миру живых. Вот карты Таро – это способ, вот окошки маленькие такие, через которые мы смотрим в этот мир идей. Некоторым людям не рекомендуется туда ходить, это детям, бывает, потому что им жить надо реальной жизнью, беременным от того, что они к детям относятся. Душевно больные с трудом поддаются консультированию с помощью Таро просто потому, что они нестандартные. И вообще все нестандартные люди с шаблонами, а Таро – это шаблоны ситуации, это трафарет определенный. Вот в эти трафареты они встраиваются с трудом. Вот такие дела. Вот примерно так. В общем и целом, это то, что я вам хотел рассказать. Главный принцип – это главное, чтобы вам было удобно, и вы чувствовали, что это вы окунаетесь в этот мир идей с помощью карт Таро. Карты Таро с вами не говорят. Это вы отвечаете себе на вопросы, которые вы задаете себе, либо вы задаете себе вопросы клиента, и вы вытаскиваете из себя ощущение, почему вот этот символ отвечает именно так. Вы говорите, вы гадаете. Карты Таро, если их просто положить, где-нибудь вот здесь, чтобы вы видели, если их просто положить, на них смотреть, они гадать не будут. Они вам не ответят ничего. Отвечает человек. Человек в них что-то понимает. Это картонки с нарисованной символикой, которую придумал человек и определенным образом объяснил, как устроен мир. Таким образом, раскладом мы пытаемся объяснить клиенту, как у него сейчас складываются жизненные ситуации и к чему все это дело у него катится. И что будет в одном случае, если он в одну сторону покатится, либо в другом случае, если он покатится в другую сторону. Наша задача предупредить, помочь, успокоить, либо прояснить ситуацию. Ну, изначально прояснить. Если человек в чем-то ошибается, и вы понимаете, что он ошибается, надо ли говорить то, что человек не хочет слышать? Но если вы понимаете, что это помогает ему, то надо. Вот. Как именно, это уже в каждой конкретной ситуации вы решаете по ситуации, потому что стандартных ситуаций нет, все они чуть-чуть отличаются. Примерно так, в общем и целом. Значит, на этом мы нашу первую лекцию с вами закончим. На следующей лекции мы с вами поговорим о магии и о Верховной Жрице. Сразу рассмотрим расклады. Сначала простенькие, базовые. Вот, и поговорим обязательно о картах, почему они такие, что и как. Само собой, это определенным образом
Определенным образом это нам поможет понять, как карты отвечают на вопросы. Ну, и я думаю, к концу старших арканов у вас уже сложится более или менее какое-то ощущение того, как все это дело работает. В середине курса самое главное держаться из последних сил, потому что курс объемный. Он не длинный, всего 3 месяца, хотя по местным меркам целых 3 месяца. Да вы что? Будь моя воля, я бы его читал полгода, потому что там информации года на 2 лекций. Но я постарался как-то так скомпоновать в современном стиле, чтобы это было как-то сжато, стильно, модно, молодежно. Вот. Обязательно вопросы. Лучше всего, если вы перед каждой лекцией заготовите какие-нибудь вопросы, в чатике будете их сбрасывать, и я буду их вам озвучивать по ходу пьесы. Ну что, рад был познакомиться сегодня с вами. Увидимся с вами сегодня, что вторник. Да? Поздравляю с началом курса. Поздравляю со вторником. Увидимся с вами в четверг в то же самое время. И начнем уже, собственно, с раскладов. Всем до свидания и, как говорится, до новых волнующих встреч. До свидания.